В районном доме культуры состоялся памятный вечер, посвященный 110-й годовщине со дня рождения известного советского композитора, одного из самых значительных композиторов-песенников России XX века Василия Павловича Соловьева-Седова. В Санкт-Петербурге отец Соловьева-Седова работал дворником. И, кстати, нужно заметить, старшим дворником, а его мать устроилась горничной, и не абы кому, а в семью великой певицы Антонины Вяльцевой, и впоследствии получила от нее подарок – граммофон и пластинки с ее записями. Василий Павлович родился в Санкт-Петербурге. Еще в раннем детстве получил от отца в подарок балалайку, которую освоил самостоятельно. По окончании школы в кинотеатре «Слон» Санкт-Петербурга увидел пианино, на котором научился играть, подбирая по слуху известные мелодии. Псевдоним Седой произошел от детского прозвища из-за очень светлых волос. Со сцены концертного зала районного дома культуры прозвучали известные знаменитые песни в исполнении академического хора ветеранов имени Сапрыгина. Если вы, парни всей земли, вместе собраться однажды могли, весело в компании такой, и до грядущего подать руку. Заря моя, вечерняя, любовь не после. Заря моя, вечерняя, любовь не после. Ой, замолвными, буревольными, моряка родимый дом, над крылечками, крылечками, черемуха под окном. Это славная, так что всех милей собой, шлют улыбки ей, ветер ластится тобой. Синие очи далеких подруг, ой, вы ночи, матроскины ночи, только море да небо вокруг. Ой, вы ночи, матроскины ночи, только море да небо вокруг. Школьники и все поклонники творчества Василия Павловича Соловьева-Седова узнали много интересных историй из жизни великого композитора. Алена Калмыкова, Александр Валянский, телеканал Сердобск ТВ.